Уважаемый Владимир Григорьевич, хотим поздравить вас с праздником Победы. Самое главное, чего хочется пожелать в этот день – здоровья, радости, счастья. Над вашей головой всегда будет ясное небо и яркое солнце. Пусть победа сопутствует везде и всегда, а рядом пусть будут только добрые, искренние люди. Желаем, чтобы в сердце не было тоски и боли, а в душе всегда играл победный марш. Большое спасибо. Большое спасибо. Молодцы. Вы прошли все ужасы войны, закрывали грудью нас от боли. Готов, чтоб вы счастливо жили, и в дальнейшем вы никогда не познали такой горя, такого несчастья, какое выпало на нашу долю. Чтоб вы всегда весело, счастливо, радостно жили бы долго-долго. Вы устали воевать, но к Берлину шли и дни, и ночи. Да, это так. Держите, поздравляем вас с Днем Победы. Спасибо.